И сегодня на календаре у нас 4 февраля 2026 года. Среда на улице минус 14 градусов. Слава Богу, отбой воздушной тревоги уже под утро. И у нас есть хорошие 10 минут времени, чтобы обратиться, обратиться к источнику нашей веры. Мы христиане, веры евангельской к Библии чтобы обратиться к 66 книгам Священного Писания, подкрепить наши души, и перед тем, как мы это сделаем, я поприветствую друзей, кто присоединился к нашему каналу, кто не присоединился, будет трансляция в записи. И трансляция идет на канале YouTube и на страничке Facebook, кому как удобно. Сейчас действуют графики отключения света. У меня тоже сзади шумит какая-то штука, но есть интернет, хоть и слабый, но все-таки есть. И есть возможность увидеть то, что написано в Божьем Слове и поделиться с вами. Приветствую Григорий Воловей, Сережа Острижный, доброе утро. Чухров Владимир вместе с нами. Стефанов Павел, доброе утро. Татьяна Крутенко, вижу. Саша Савенкова, это город Киев. Сослуживец и брат во Христе Иисусе, доброе утро. Олег Демиденко, Германия. Владимир Ларочкин, Церковь благодать благодарит за вашу поддержку. Александр Загородний, Южная Корея, семья наша, миссионеров, слава Богу. Константин Кособока, Виктор Барский, Виктор Дзюнич, Геннадий Белиба, слава Богу, Кирилл Ануфриенко, Виктор Дядько вместе с нами, Кособокова Анна, доброе утро, Анюта, пусть Бог благословит тебя. Это наша молодежь уже подрастает, Сережа Кураж слушает всегда внимательно. Так, еще вижу, присоединяется. Так, медленно немножко у меня показывает, но ничего страшного. Обращаемся к Божьему Слову. Послание Колоссянам. У нас вторая глава, сегодня одна глава, и две главы Светхого Завета. Послание Колоссянам, вторая глава. Делаю кратенький обзор. Павел пишет из тюрьмы маленькую-маленькую общину. Говорят, община это в Колоссах, никому неизвестная. Вот были города Эфес, э, а вот Колоссы, такая я не знаю, как село, наверное, какое-то. Ну, как село, к примеру, Чумаки. Кто о нем знает? Мало кто знает. И вот здесь общинка была человек 10. 10 мужчин с женами, может, с детьми. Человек 20. Маленькая. И вот апостол Павел подкрепляет и говорит, вы, вы не одни. Есть люди, которые верят еще. Верят по-настоящему. Христиане. Они верят в Иисуса Христа. И вот пятый стих. Посему, поэтому, как вы приняли Христа Иисуса, так и ходите в Нем. Как приняли, то есть, что вы приняли Иисуса Христа. 26 лет назад Церковь Благодать, наверное, приняли Иисуса Христа. Вот так и идете по этому пути, никуда не сворачиваете. А как приняли Иисуса Христа? Приняли одним. Есть один только способ принять в Иисуса Христа в свое сердце. Покаяться в своих грехах и принять Его верой. Верой. Вот как приняли верой, так и живите верою. Образ, образ жизни верующего человека это вера в Иисуса Христа. Это Слово Божье, это молитва и это свидетельство другим людям. В 7 стихе написано, будучи укоренены уже и утверждены в Нем, и укреплены в вере, как вы научились, превы успевая в ней с благодарением. Нам нужен корень. Корень, а корень для человека, для мужчины, для женщины, для любого человека, это вера в Иисуса Христа. И надо укорениться, надо, чтобы этот корень был крепкий, чтобы основание нашей веры строилось не на песке, а строилось на камне. Когда приходят искушения, когда приходит беда, чтобы человек мог устоять, устоять в вере, в вере в Иисуса Христа. Почему? Потому что третий стих написано во Христе Иисусе, в котором сокрыты все сокровища премудрости и ведения. Во Христе Иисусе есть все, абсолютно все, ибо в нем обитает вся полнота божества телесно. Очень просто. Если человек признает, исповедует Иисуса Христа Господа, а если Иисус Христос Бог, а это да и аминь, то тот, кто соединяется с Ним, имеет доступ, полный доступ ко всем ресурсам неба. Что самое главное для человека? подумать, самое главное – жизнь. И человек за жизнь свою, чтобы сохранить свою жизнь, делает ужасные поступки. Но жизнь, настоящая жизнь, это когда человек соединяется со своим Создателем, со своим Творцом. Жизнь есть только во Христе Иисусе. Он говорит о себе, есть путь, истина и жизнь. И этот жизнь, этой жизни, вечной жизни, он дает человеку как подарок, чтобы мы не опирались на свою плоть хрупкую, немощную, слабую. Не на свои знания, не на свою философию жизни. У нас у каждого есть своя философия жизни. А могли опереться. Опереться на одного. На Иисуса Христа. И принять этот подарок. Подарок вечной жизни. И апостол предупреждает здесь. Смотрите, братья, Колоссянам 2.8, чтобы кто не увлек вас философией или пустым обольщением по преданию человеческому, по стихиям мира, а не по Христу смотрите, чтобы вы не уклонились. Потому что человеку легко уклониться. Вот запомните, если в центре учения, если в центре веры стоит сам человек, послушайте проповедь, мою послушайте, любую проповедь послушайте. Если в центре я, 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 то это не по Христу. А если в центре Иисус Христос, это настоящая вера. Это не ложная философия, которая уводит человека от Иисуса Христа. Потому что любая философия, какая бы она правильная ни была, они не дают человеку спасения, они не дают человеку вечной жизни. Часто люди говорят, тогда говорили, в то время, и сейчас говорят, вот делай так, делай все правильно, и будешь спасен. Не нарушай правила дорожного движения, и никогда не случится аварии. Не всегда бывает так. Бывает человек все делает правильно и несчастно. Бывает человек честный и несчастный. Бывает человек соблюдает весь закон и мучается своей совести. Почему? Потому что спасение не зависит от наших дел. Спасение зависит от Божьей благодати, от Божьей милости. И к Иисусу Христу нельзя ничего не ни добавить, не убавить. Нельзя говорить вера в Иисуса, в Иисуса Христа и тут какие-то знания. Надо верить и плюс еще в нашей организации есть тайные знания, которые знают только мы. Или плюс какие-то еще определенные обряды, или плюс какие-то ритуалы, или плюс вот здесь суббота, или плюс какой-нибудь праздник. Никаких плюсов к Иисусу Христу добавить нельзя. Это все, что было написано в Ветхом Завете, написано ⁇ это тень, это тень будущего, а тело во Христе Иисусе ⁇ тело Иисуса Христа – это сегодня церковь. Церковь Иисуса Христа, которая дает нам уверенность. 13 стих. «И вас, которые были мертвы во грехах, не обрезание плоти вашей, оживил а вместе с ним, простил нам все грехи». Это Иисус Христос. Да и аминь. Простил нам все грехи. Грех прощен. Долг, который люди не могли заплатить, уплачен. Кем уплачен? Не нами. Он уплачен Иисусом Христом. А теперь жизнь во Христе Иисусе. Это жизнь не из-за страха. А это жизнь из-за благодарности. Благодарности Господу за то спасение. За тот долг, который Он уплатил. Потому что Он один. Умер за наши грехи. Был погребен. И в третий день воскрес для нашего оправдания. переворачивают книга Судей. Восьмая и девятая главы. Восьмая глава. Книга судей, книга вождей. Написано в этой книге здесь Гидеон, хороший Гидеон, убивает двух диктаторов, двух царей, Зевея и Салмана. И вот победа. Замечательная победа. И сразу, как только он одержал победу, сразу 22 и 23 стих и сказали сыны Израилевы, Гидеону владей нами ты и сын твой, и сын сына твоего, ибо ты спас нас от рук, из руки Мадениатян. И сразу Божий народ предлагает Гидеону должность царя, должность апостола, должность епископа. Он, ну, глянь, какой мужественный, двоих царей сразу лишил жизни, и пусть, и пусть не просто, а пусть еще это духовное наследство передается. И деткам твоим, Гидеон, а потом внукам твоим по наследству. Ты же сильный служитель, ты руководитель, ты победитель. За таким вождем приятно идти, за сильным, за мощным. Вот как за соседним, соседнее государство. И плавает, и прыгает, и в космос летает, и на лыжах ходит, и под воду спускается. Ну, приятно быть под таким руководством. Конечно же, приятно. Но, но Гидеон сказал им, не я буду владеть вами ни сын мой не будет владеть вам, ни внуки мои не будут владеть вами. Господь да владеет вами. Я хочу, чтобы Господь, Господь руководил вашими сердцами. Не лидер сильный, не харизма, не тот, который якает. Нет, не этот. Пусть Господь руководит вашими сердцами. 40 лет написано, был мир, умер Гедеон и неблагодарность забывчивость, греховная природа сделали свое дело. Опять стали блудно ходить вслед других богов. Этот цикл продолжается раз за разом. И девятая глава. Отступили от Бога, написано. Почему? Потому что каждый делал то, что сам считает правильным. Не надо меня учить, помогите мне материально. Я сам знаю, как мне жить. И вот царем становится Авимелех. Царь без Призвание Божьего Через обман, через лесть написано Через убийство 70 своих братьев Это как наказание Господне Вот лидер в центре жизни Которого стоит и я Его харизма, его тут связи Его служение ой, все хочет контролировать На страхе И падение такого царя Позорное Кто-то сказал Жизнь любого тирана, жизнь любого Лидера, основанная на себе. Это как пришел, я записал себе, пришел как лисица, альмеле, царствовал как лев, сильный, мужественный, умер как собака. Жизнь любого тирана необратима. Божьи законы никто поменять не может. А мы с вами помолимся. Спасибо тебе, Отец Небесный, за это утро и у нас. Молитва за наших воинов, защитников, за наших божьих миссионеров и за все церкви Христовы по всему лицу земли. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня в 18.00 собрание в малом зале. Да благословит вас Господь. Одевайтесь по погоде и тихого и мирного дня. Спасибо всем за эфир.